Всем здравствуйте. 1К62 навернулся тормоз. То есть порвалась лента. То есть порвалась как раз это сама приспособа. То есть вот порвалась. Хочу переставить. Просверлил старую ленту чуть-чуть дальше. То есть вот он практически болт. И переместить ее сюда. То есть переставить. Пока новую привезут. А это отверстие, оно было на крайнем, перекинуть его, то есть там два отверстия, перекинуть просто на одно отверстие сюда, ну, чтобы пока временно можно было работать. Сейчас буду собирать, покажу всю установку. Крутил все это дело, просверлил, здесь отверстие, перенес его сюда, вот. Теперь буду вставлять отверстие станка, она там проходит под валами, я постараюсь показать, как его поймать проволокой и вытащить наверх. В общем, протянул я ее, вот она, зараза, вот. Она выходит, и там внизу, то есть под валами, цепляешь ее крючочком, сейчас ее так показать, чтобы ее видно было, хотя бы где она проходит. В общем, вон она шевелится, вот, под валами. То есть по прямой ее просовываете, она там в станок упирается, ее видно. Потом крючком вытягиваете вокруг вала, и потом она на вот этой вот шестерне, ну здесь ложится, здесь паз есть. Вот. Она туда ложится, и за счет набивки, ну, которая на нее наклепана, оно это дело тормозит. Потом мы ее дотягиваем вот сюда. Вот. Здесь вот два отверстия. Я за счет того, что пересверлился, то есть закручу не на вот это, а на то, которое дальше. То есть, чтобы ленты хватило. Вот. Потом получается заднюю часть. Вот эту гайку мы вытягиваем. Вот. И две здесь. Вот. Навелось. Вот. Вот эту мы вытягиваем и подтягиваем, и за счет она его сюда вытягивает, просто она держит отвертку, чтобы она не крутилась. И гаечкой просто тянем, там болт держит, это все к валу прижимается, и потом это дело все работает. Ну так лучше, я думаю, видно будет, вот. То есть вот одна и вторая, вот на этой пяточке посередине. То есть вот на нем оно держится. Сейчас все это затяну, соберу, покажу уже, как оно в сборе. Вот отсюда может быть понятно, где она. Вот она сама лента наклепанная. Вот она идет. Также что-то дело. Вот, крючочек есть. Вот. Вот это она. То есть выходит она вот там снизу. То есть вы ее по прямой запихиваете, вот этим за крючком я ее подцепил сюда, вывел и завел завал. Потом она выходит и туда. Вот. Крепиться можно было на этот болт и на этот, на два. Но так как она порвалась, я перекрутил на один болт, просто перекинул. И все. Вот этот рычажок, когда вы включаете станок, ручку, он отпускается, то есть тормоз послабляется. Когда ставите в нейтраль, он немножко натягивается, и получается, что тормоз срабатывает. Сейчас это все дело подрегулирую и покажу, как работает. Ну так все дело собрал. Вот этот паз держим отверткой, чтобы он не крутился, чтобы лента не проворачивалась. А ключом просто подтягиваем, вытягиваем это дело все сюда. Потом вторую гаечку накручиваем и контрагаем. То есть, когда станок уже начинает нормально останавливаться, вас все устраивает. То есть, просто натяжка. То есть, держим, ну, жестко так, чтобы лента не крутилась. Чтобы ее на бок там никак не зажалось. То есть, ставим ровненько и натягиваем. Так, 1600 оборотов. Видите, останавливается довольно-таки хорошо. В дальнейшем поработаю, возможно, подтяну еще немножко. Вот моя старая лента. Еще раз, может, там кому не было понятно. То есть она проводится под валом. И за счет прижимания к валу, то есть на валу сидит шестерня, сделан на шестерне сбоку под нее паз. То есть за счет прижимания к этой шестерне она жестко сидит на валу. Происходит защитрение и остановка. Так как масло сюда постоянно капает, то есть оно не горит,
Она просто затормаживается. То есть вот так вот делается тормоз на 1К62. Удачи в работе вам. Не забывайте про очки и технику безопасности.